еврей Да а ты русский Не, не а какой я украинец А да ты украинец ты угу. в Украине сейчас или где Не, сейчас я в Чехии нахожусь mm. что значит пришлось Почему пришлось ну, мой город обстреляли это какой Павлоград mm. это в самом начале еще да да нет это Павлоград сейчас обстреливают. Он еще под Украиной. а выехал ты когда? Того три месяца назад. А, а ты по возрасту проходишь, да? Тебе можно было вылечить? Там мне только 20 лет. 20 лет. А что ты не, не захотел добровольцем там пойти помогать, что-то волонтером? 20, 20 лет. 20 лет. Ну, люди 18 вообще в армию идут служить. А дебилы, что они идут, я не знаю, это вообще бред. В смысле, дебилы. Жизни ничего не видели, ебать идут на войну. Что, ну не знаю, у нас в израиле с 18 лет все идут воевать. Ну, воевать это не знаю. Я манал воевать. Нет, так я что я не сказал именно воевать, а хотя бы там волонтерить, ну что-то делать, помогать как-то. Не обязательно, а, что в окопе я, надо. Я, я донатил свою, ну я как бы своему другу донатил там волонтери. А. Ну именно чтобы воевать эти, я не. Ну, не, не хочу... ну помогать. В армии же не только воюют, в армии много специальностей, которые не обязательно именно в окопе сидеть там воевать, если страшно. Можно чем-то другим заниматься, не знаю. Там же дофига. Вот я своим друзьям помогал. Донатил. Mm. Понял. А сейчас донатишь? Ну, когда, ну, когда вдруг вылаживают себе в Инстаграм, типа, надо там на Мавик или еще на что-то, там, допустим, на бронежилеты, то, конечно, скидываем. Слушай, а друг, а друг пошел воевать добровольцем, да? Да, он пошел как раз добровольцем воевать, получается. А ему сколько лет? Ему было на то время 23, сейчас ему 25. Угу. Ну, вот видишь, он, смотри, какой молодец. А это твой близкий друг, да, какой-то был, или так, знакомый? мы, мы... Довольно долго уже дружим с ним. А он тебе не говорил, пойдем вместе, давай там... Ну, он говорил, типа, погнали тут охеренный ну... да, Блять, Владик, мне что делать не а... Владик, гонишь, блять. Да и я ему отговаривал туда идти. Ты он, его отговаривал. Но он, он, он потом сказал, что не я туда не пойду, ебать. Куда не пойдет? воевать. Так а он где сейчас? Ну, его забрали. Смысле, да, стал, он добровольцем пошел. Он пошел добровольцем, но он, короче, сбежал. А потом его тупо забрали. Куда сбежал? Как сбежал? Ну, с фронта, с линии фронта сбежал. А, дезертир. Угу прямо с линии фронта, ну то есть он был там на передке и оттуда сбежал. Да, да. И его поймали. Да, и вернули обратно. Угу. И сейчас он э, все равно постит там э, донаты и все такое и служит. Да, потому что у него выхода нет. А, его заставляют донаты собирать. Да, ну нет, ну донаты заставляют, не заставляют, я это точно не знаю. Я просто что, знаю, что ну, он выложит и в историю. Но ну, и... я думаю, что человек, который там находится не по своей воле, он бы вряд ли выкладывал какие-то посты у себя в Фейсбуке или где там, я не знаю, на сборы. На Нет, а он, там. его просто, ну, сейчас ему именно там нравится, потому что а, он попал, и он, пос... он, короче, у него так получилось, что он попал к хорошему командиру, и, короче, получается, что он стал э, младшим сержантом. Потом, потом он вообще стал этим, э, бля, как же Короче, командир роты, вот не роты, а командир, ком, короче, командир звена отряда, вот это, короче, командиром он стал. А чё, чё он делает? У него какая там специализация? Чё он делает? Ну, он, танк, на танка, на танка. Танкист. Танкист, да. М -м. На каких они? На леопардах или на каких? Да, ну леопарды вторые, да. Сейчас он, вот это, он тут в Германию приезжал, учился, mm. вот и типа ну, вот да. на, на, на леопардах сейчас. Заставили его, наверное, это все делать. Ну, дело в том, что уже когда он второй раз туда попал, он говорит: я хочу домой, пиздец, хочу домой. После Германии, после Германии он говорит: ладно, я уже все, я остаюсь, типа. Но он же в Германии теоретически мог бы там и слинять где-то, правильно? Не, да, я ему говорил, Ладик давай съебу, типа. В ну, Германии, там, он говорит, э -э, Данил, я бы съебался нахуй. Ну, дело в том, что, что тут все, по... тут, тут уже охраняет все тупо. Как об этом охраняло? Там бежит, уже хуй ты, ты съебешься. Да, но... да, да. То есть но... в Украине но... он мог убежать с передовой, а в Германии он не мог убежать но, но два человека все равно съебались оттуда. Слушай, а как так получается, что вот он один раз сбежал, типа с передовой, а потом э, у него э, его отправили еще и за границу учиться. То есть это же он же явно человек, который, ну, типа, рискованно его отправлять куда-то вот за границу. Если он уже сбегал. Мне города. кажется, там все договор, ну, там, мне кажется, все уже. Сделано так, чтобы никто не... Хотя вот эти два пацана как-то съебались, я хуй его, знаю, так. Может, хуй его знаю. Может, откупились, его знаю. Может, да. Но я честно, вот, ну, мне кажется, там уже все было... Ему просто что по связям повезло. Ему, у него были мужики, которые он, когда он первый раз служил, когда он первый раз служил, угу. и, и вот эти мужики, представляешь, оказались тоже там опять. И вот из-за вот этих мужиков, он, короче, как бы сказать, ему фартануло, что его отправили в Германию учиться. Понятно. Типа, по связи. А, понятно. Ладно. А, ну, хорошо. Служит и служит. Он уже сколько, я так понимаю, не первый год, да, он там? Ну, второй год уже. Вот. Ну все, ему, ему здоровье, чтобы он. Да. Все спасибо хорошо, ему. чтобы у него было, и все. Да, это не тебе, так что ты можешь спасибо не говорить. Это не тебе было. Лям-ля-лям. шалом лям шалом. Пробачьте. Шалом-шалом. Я, укра... я украинец. А вы Та Так. Я тоже украинец. Э -э Кулышний. Зараз Ой. Изра... израилец. Ну, это невозможно. Это важливо. Українські наш, наші люди і мешкають і у, так. в Америці, і у всьому. цьому, зараз так. А ти Драй, звідки, де. в якому місці ти живеш? Я з Крима. Ти зараз до Криму? Капелюха перед вами знімаю у Криму. А. Я, я знімаю капелюха. Перед народом Ізраїля, який воює за свою незалежність, і я, якби там ніхто ні до чого не відносився, але я українець, який співчуваю вам, що ви боретесь за свою. І сама, знаєте, я не хочу там нічого казати, я знаю, що я. Я дуже гарно знаю історію, скільки вам досталось від і німців, і совєтів. Я знаю, я все знаю. Тому я і дуже радий, що ви вижили, і ну, ну вам, вам досталось не менше. Тож тут ми з вами схожі в цьому. Я кажу, 에, дивись, в мене те... зараз це в мене зараз йде стрім, тож я не хочу, щоб ти казав багато зайвого, тому що, тому що ти не там, де можна це казати. Тож, а? Я... Так, це, як кажуть, в Ютубі я зараз не знаю. Так, я зараз на стрімі в Ютубі тож. Я побажаю тобі всього найкращого, і не, не, буду, не буду далі тебе показувати, тож я піду. Давай, тримайся. Хай ваша Хай ваша, хай ваша нація. Ну, буде завжди, тому що. Навза. Ви люди. Ні, я, я, ну Ви люди, я не я хотів сказати, мені все одно, мені вже багато років. Я скажу тільки так: ваша нація це нація, яка вона создала добру медицину, це як кажуть, хімію, да все. А вони хотіли вас задушити, але ні, не вийшло. Нікого не получалося. Так, ні, ні в кого це не вийде. Ну буде. так я же кажу, я ж кажу ви. Так, так. Я вам скажу одне. Якщо ви є, <реш> <реш> зла нема, тому що ви завжди боролись зі злом. Та це дуже важко варто. Все, дякую. Дякую. О, давай. Слава слав, слава хлопцям, які, які боронять вас і, і нас. А я знаю, що багато ваших варіює на нашому ну, на стороні. Все, давай, давай, я, я піду. Всього найкращого бувай. Все будет, все будет Израиль и Украина. Украина. Су... Да. <laughs> да. Все, не, не хочу я его, не хочу. Зачем?